Отже, перше питання. 2018 рік позаду, як оцінити його для професіональної футбольної ліги України, не лише в контексті матчів наших ліг, а й у тому, як наші клуби виступають у кубку в українській премєр лізі Год був, як завжди. Не буває такого, щоб год був либо чорний, либо білий. Звісно, були і негативні моменти. я считаю, что было больше позитивно. Яркие соревнования наши, много можно вспомнить. Как всегда, весна интересная, боевая. Венец сезона прошлого этого. Золотой матч во второй лиге на НСК Олимпийский. Очень интересная осень во всех наших лигах, во всех соревнованиях. Неплохое выступление клуба в Кубке национальном. Но, конечно, хочется больше говорить о наших соревнованиях очень хорошая интрига в группе А, второй лиги. В первой лиге тоже борьба за путевки в премьер-лигу очень суровая. Так что с нетерпением ждем весны. Надеемся, что накал соревнований не спадет. Мы будем продолжать в таком же духе. У прессе много инсинуаций относительно ПФК Сумы. Яка зараз там ситуация? Чем мы не а, возможно, еще одного клуба в первой очень много будет зависеть от решения КДК, Федерации футбола Украины. Насколько мы знаем сейчас, КДК рассматривает этот вопрос. Уже прошло где-то два заседания. И от решения КДК будет зависеть очень много. На самом деле, опять же, насколько нам известно, Клуб Сумы обвиняется как клуб в целом. То есть в отличие от других подобных случаев, когда э, находились несколько футболистов, по которым шло расследование. Здесь расследование идет в отношении фактически клуба, включая и тренеров и руководителей. Поэтому надеемся, что КДК изучит всесторонние все материалы. Надеемся, что решение будет. Самое главное, чтобы оно было взвешенное, э, не заангажированное. Ну і звісно, ми приймемо будь-яке рішення КДК «ФФ». Ще один катаклізм. У нас був у Вінницькій ниві. Президент клубу склав з себе повноваження, яка там ситуація, як вдалося уникнути зняття ниво Вінниці із змагань. На даний момент ми отримали інформацію з клубу о тому, що пройшла передача другому власнику. Есть у нас связь с этими новыми руководителями. Самое главное, что мы от них услышали, что клуб будет жить. Ну и, естественно, дальше уже дело за новым руководством клуба, что они должны определиться с... Со своїм финансированием, со своей спортивной задачей, которую они ставят. Естественно, от этого будет зависеть і новый тренерський штаб, возможно, изменения в составі команди. Но опять же повторюсь, ми сподіваємося, что клуб будет играть в основном. Ще стосовно лауреатів сезону, серед тренерів, яких об'єднання тренерів визнали найкращими. Як оціните Костышина, Донця та тренерів из інших ліг, кого б вообще ви выделили из молодых, перспективных амбитных тренеров? Конечно, в первую очередь, мои поздравления организаторам этого мероприятия. Все получилось. Оно уже занимает место такое в календаре футбольных событий, уже свое твердое место. И... Это очень важно для всего мира тренеров. Такое признание, такой конкурс. И конкурс, проводящийся по четким критериям. То есть это не вкусовщина, это не то, что кому-то кто-то нравится или не нравится. Здесь после каждого тура подводятся итоги. Поэтому, конечно, не могу не согласиться с выбором Всеукраинского объединения тренеров. Безусловно, и Руслан Кастешин, и Андрей Донец заслуживают этой награды. Их команды действительно можно назвать тренерскими. То есть виден их почерк, виден стиль. Да, конечно, хотелось бы пожелать им обоим дальнейших успехов, потому что Руслан, я уверен, мечтает, и, и он, и команда, и клуб мечтают о повышении в классе, и тоже заслуживают этого. Ну, а агробизнесу закрепиться в первой лиге, потому что весна была очень яркая, получили кубок второй лиги, чемпиона второй лиги, но э, в первой лиге уровень выше, поэтому пока что не все получается, но я уверен, все еще у них впереди. Ну, а если говорить о других тренерах, то тоже у нас достаточное количество интересных перспективных тренеров. Сегодня о них тоже упоминали. Это и тот же Дмитрий Михайленко, Сергей Дмитриевич Лаврененко. Да, и другие, в общем-то, действительно, чем чем, а молодыми украинскими тренерами мы не обделены. У нас в лиге пока что нет тренеров-легионеров. Не знаю, может быть, в рухе официально появится первый. Поэтому мы продолжаем быть. кузницею не тільки для молодих футболістів, але й для молодих тренерів. Можна побачити, що усі лауреати представляють клуби, які є стабільними в українському футболі. Олександрія, Колос, Агробізнес, Аматорські ЛНЗ», «Лебедин». Напевно, що це дуже важливо, так показує практика. Що Прогрес клубу залежить від того, наскільки все стабільно. все психологічно футболістам допомагає тренерам і будувати процес тренування і виходити на матчі. А, безусловно, ми розуміємо, що роль тренера велика, але без стабільного фінансування, без настоящего професіонального клубного менеджмента, звісно, дуже тяжело. И лишний раз тому доказательство – это вот сегодняшнее мероприятие, это рейтинг. Действительно, тренеры, у которых есть поддержка со стороны руководства клуба, есть доверие, они добиваются успеха. Посмотрите на лауреатов в премьер-лиге. То же самое, это же это доверие, насколько результаты Александрии Может быть, весной весною может быть, да, не удовлетворяли руководство клубу, але тренерському штабу було вказано довір'я. І от ми виділимо осінь прогрес. Що скажете стосовно рішення про 12 команд в Українській прем'єр-лізі у наступному сезоні професіональну футбольну лігу? Це може навіть десь і... В принципі футбольній лізі це може десь і приємно і може навіть і на користь, тому що ви говорили, що готові віддати команди в Прем'єр-лігу ПФЛ, але все ж таки, якщо вони залишаються, це також чудово. Прем'єр-ліга провела своє засідання, зі своєю позицією. Цю позицію, як ми вже знаємо, це 12 команд. останнє слово за ісполковом Федерації футболу України. Но я понимаю, исполком не будет, ну то есть он учтет при своем решении мнение премьер-лиги и, скорее всего, это решение изменять не будет. Для нас действительно мы видели, анализировали, что в каждом из вариантов есть свои преимущества, свои недостатки. Мы примем тоже любое решение исполкома. Я до сих пор подчеркиваю, что мы готовы, у нас есть клубы достаточно сильные, чтобы и расширить премьер-лигу. Но если это не случится в следующем сезоне, мы будем говорить о том, чтобы это случилось через сезон. То есть все ведь, ну вы видите, что в разговорах все аналитики, все эксперты, все любители футбола подчеркивают, что идеальная формула 16 для нашей страны. И рано или поздно мы к ней придем, я в этом уверен. Стосовно ради ліг, яка має підбити підсумки осінньої частини, змагань зробити певні напрацювання на весняну частину. Коли планує зібратися цей орган, як він працює в цілому і чи є порозуміння між клубами-учасниками професіональної футбольної ліги адміністрацією стосовно подальшого розвитку? Так, звісно, безусловно. Між адміністрацією і клубами є постійна зв'язка і взаимопонимание полное. Совет ЛИХ ли мы собираемся собрать примерно в конце января, начале февраля. На нем подобьем такие промежуточные итоги осенней части и плюс наметим планы на весеннюю часть. Их уже достаточно, говорить есть о чем. Поэтому я думаю, что будет, как всегда, продуктивное заседание, результативное и продолжаем работать идти вперед. Батов и Хюсери что 2018 року в международных соревнованиях наши клубы провели летний провальный сезон. Как вы оцениваете и в чем бачите причины такого? Ну, опять же, нельзя оценивать этот сезон как провальный. Он, как и все сезоны, да, в нем есть какие-то достижения, есть какие-то негативные моменты. Например, нельзя забывать, что украинская сборная, национальная наша сборная выиграла свою группу в Лиге Наций. Да, это очень приятная неожиданность и очень хороший позитивный результат. Что касается выступления клубов в Еврокубках наших, то, да, немножко обильно, наверное, за Зазарю, которая могла бы, немножко, может быть, не повезло. Да. Мариуполь, наверное, выступил в свои силы. Динамо Киев, по сути, выполнила свою задачу, заняла первое место в Лиге Европы. То есть это тоже нельзя отнести к негативу. Ну а Шахтеру, я считаю, просто попалась очень сильная группа в Лиге Чемпионов. Очень сильная. То есть три соперника из чемпионата Большой Пятерки. И, конечно, выход из такой группы, это был бы прыжок выше головы. То есть в данной ситуации тоже для Шахтера третье место и выход в Лигу Европы, это можно назвать нормальным результатом. Стосовно атестації стосовно новачків, які можуть поповнити професіональну футбольну лігу України цієї весни, чи є вже якась інформація? Скільки чітко новачків є, які шанси, перспективи скільки цих команд, на даний момент, наскільки ми знаємо, федерація футболу України атестаційний орган провів перше засідання, на которое були приглашені новачки, їм були роздані. пакеты документов, объяснена процедура аттестации. То есть процедура, ну, так скажем, началась, хотя еще в таком самом-самом начале находится. И поэтому мы пока еще не рано, наверное, говорить о точном списке новичков. Самое главное, что они уже познакомились с требованиями, которые к ним предъявляются. Их количество около 10, то есть я думаю, что Поповнення у нас буде, достаточно качественно, федерація за цим прослідить і ми не вовнуємося по поводу наших новичків, потенціальних во второлі. ПФЛ України традиційно двічі на рік визначає найкращих учасників змагань ліги серед футболістів, тренерів, прес-служб. Ці ініціативи поступово стають традиційними. Наскільки вони важливими є? Да, конечно, это важно. Это точно так же важно, как поощрять лучших тренеров. Точно так же важно отмечать не только футболистов, а и, например, сотрудников пресс-служб, то есть всех специалистов, которые работают в клубах, которые работают на развитие украинского футбола, на его популяризацию. Поэтому мы, безусловно, будем это все продолжать. На ближайшем совете Лиг мы постараемся провести такое награждение немножко в... В другому оригінальному стилі. Так що слідкуйте за нашими новостями. Я думаю, що ви увидіть, вам подобається. Хотілося б знати вашу думку стосовно стосунків ПФЛ з Федерацією футболу України з українською прем'єр-лігою. Наскільки ви вже познайомилися, наскільки мали бесіди із новим керівником прем'єр-ліги і наскільки вони конструктивні і перспективні ці стосунки. На данный момент у нас отличные отношения как с Премьер-лигой, так и с Федерацией футбола Украины. Конструктивный диалог идет по любым вопросам, которые нас интересуют. С новым руководством Премьер-лиги, естественно, уже познакомились, общались. Думаю, что на данный момент можно сказать, что отношения ровные, нормальные, позволяющие работать, развиваться и развивать украинский футбол.